Всем привет! С вами Ситуативно, и в этом видео я вам расскажу, как раздобыть сырое мясо, развести костер и пожарить это мясо, для того чтобы потом с его помощью восполнить запас крови. Чтобы провернуть всю вышеописанную операцию, нам понадобится любое оружие, например топор, охотничий нож для того чтобы разделать тушу, коробок спичек для того чтобы развести костер и дрова. Дрова мы будем добывать с помощью топора. На карте вы можете встретить различные виды животных, например, бараны, коровы, козлы, зайцы. Подходим к животному, убиваем его. Благодаря тому, что у меня в инвентаре есть нож, у меня появилась надпись «Разделать животное». Крутим колесиком мышки и выбираем пункт «Разделать животное». По окончанию процедуры у нас появилась надпись «Вы разделали овца, в скобочках кот, доступно кусков мяса 4». Открываем снаряжение, забираем 4 куска сырой ягнятины. Теперь нам понадобится дрова для того, чтобы развести костер. Бежим к ближайшему дереву, бьем топором, чтобы получить дрова. Видим, что под ногами у нас появились дрова, берем их себе в инвентарь. Теперь открываем инвентарь и нажимаем правой кнопкой на коробок спичек. Там у нас есть надпись «Развести костер», нажимаем ее. У нас из инвентаря пропадают дрова, и персонаж начинает мастерить костер. Вот так он выглядит. Теперь наводим на него мышкой, крутим колесиком и выбираем пункт «Зажечь огонь». Вуаля! Наводим курсор на костер, крутим колесиком мыши и выбираем пункт «Приготовить мясо». Готово! Мы приготовили 4 куска жареной ягнятины. Теперь тушим костер, чтобы он не привлекал внимания. Открываем инвентарь и видим, что у нас есть 4 куска ягнятины. Разное мясо восполняет разное количество крови. В среднем это от 400 до 900 мл крови за один съеденный кусок мяса. Ну что ж, теперь вы знаете, как приготовить мясо и с его помощью восполнить запас крови. А в следующем видео я вам расскажу, как ловить рыбу. У меня на канале вы можете найти множество видеогайдов о том, как в DayZ ориентироваться на местности с картой и без, или о том, как сделать клановый логотип, который будет отображаться в играх на ваших скинах и на технике, внутри которой вы находитесь. Для того, чтобы их посмотреть, просто кликните по аннотации на видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Спасибо за просмотр.